Был вызов на Миропольскую 13-Б. Когда мы приехали на вызов, стояло уже три экипажа. Человек лежал на земле э, с ключица. ключицей. Э, так как выяснилось, что это был вор, его побили. Мы ему оказали первую медицинскую помощь. Аккуратно. Все, аккуратно, просто вот так идем. Не... Мы немножко обработаем, а скоро приедет, она уже вами займется. Хорошо? Сумочку. Прибули на виклик, побачили потерпілу жінку, яка стояла з кошельком і побачили, побачили теж потерпілого. Спочатку ми подумали, ну потім виявилось, що він крав кошельок, потерпіла женщина. І Виявилося, так, що було ще два чоловіка, яких затримали на гарячому. Побачили, як він витягував. Потім вони його побили, потім вони зникли з місця пригоди. люди, которые поймали вора и побили его, они просто сделали самосуд над ними. Считаю, конечно, это неправильно. Так как есть полиция, мы могли бы приехать и по закону все это сделать. Оформить на него штраф, а так как это уже больше криминальное дело, то с ним уже разбирались в участке. Лучше, лучше стало, нет? Не темнеет в глазах? Виталий. Покраснел нормально. Лучше? Ключица сломана. Ключица рассечение брови. Если вы заметили, что у вас украли кошелек, телефон или какую-нибудь другую ценную вещь, конечно, вы должны первым делом это найти возможность позвонить по номеру 102, дать ориентировку, чтобы можно было его быстро и оперативно найти. Если вы можете подойти его задержать, можно его задержать, но не надо у него ничего забирать. Всего лишь нужно его держать для приезда полиции.